выгуливающий. Странная у меня судьба быть воспоминанием. Жить в мужских головах, жить долго и полноценно, жить в их воспоминаниях. Даже тогда, когда я рядом, на расстоянии вытянутой руки, и не уехала в другой город или другую страну, я не умерла, но моя жизнь напоминает выгуливание чужих собак. Я выгуливаю многочисленные образы себя, держа их за веревочки, чтобы они имели хоть минимальную связь со мной. Но все они живут не со мной и не во мне, а в других домах-головах. Их кормят и лелеют совсем другие люди, выгуливающие.